thank <laughs> you Настю и тайной. Летние дожди еще вернут меня под звуки лета Дождь и солнце, ночь и звезды Все равно Мы писали наши первые сонеты Летние дожди еще вернутся Ты их позови в эту ночь Вспоминай меня, если захочешь Откуда вы приехали? Мы приехали из Швеции. А почему сюда? А потому что подруга здесь живет. Она купила дом и сказала, что здесь очень хорошо, и погода хорошая. И как вам здесь? Нравится? Нам здесь не нравится. Не нравится? Почему? Ну, во-первых, потому что мы приехали, и была погода плохая очень. Во-вторых, мы заболели. Вот у меня третий или четвертый день температура. И мы выбрались, поскольку мы уже уезжаем, там, это 9 числа, я думаю, ну, мы же должны отметиться, что мы были на море. На море. Поэтому нам не повезло ни с погодой, ни а вот... А в Швеции такая же погода или еще холоднее? А в Швеции, но поскольку она северная страна, поэтому там по-разному. То есть, там бывает теплое лето, а бывает и не очень. А теплое. вот сейчас, в это время вы там созваниваетесь? Мы созваниваемся, да. Там периодически дожди, периодически ну, такая температура 24, вот так. Там а будет... как вот цены здесь и там? А вы знаете, что, смотря что, здесь, конечно, мы вот в Одессе были, mm -hmm. там где-то... Так, это ровненько почти что идет. Вот, что касается там кофе или еды, может mm -hmm. быть немножко поменьше. Ну вы родственницы купила, ну которая купила дом, она здесь купила? Вот она подруга, да, она купила, знаете где э -э, Николаевка. Ага, Николаевка, да? да? И вы оттуда приезжаете каждый день или здесь? Нет, мы там недалеко, да, домик сняли, сняли, сняли да. Mm -hmm. И это самое, ну, как бы он удобств Какие пожелания хотите нашим телезрителям передать? Вашим телезрителям. Далекие Швеции. <свят> Ой, я не знаю. Чтобы наладилась погода, чтобы все были м -м, радостные, веселые, загорелые, чтобы у них была прибыль. Народу мало, погода плохая, прибыли нет, местного населения. Вот это вот очень печально. Вот. Ну, надеемся, что у вас еще будут теплые солнечные дни, еще как-то... Компенсируете Компенсируйте это, то, что потеряли. <laughs> Удачи вам. Да, да, спасибо большое. Архитектурный памятник иностранцы. Руки помыть негде после туалета. Туалет в состоянии ужасно. То есть об этом нужно, конечно, уже говорить громко, потому что мы уже позорим как бы свою страну, понимаете? Люди это замечают, потом это дальше рассказывают, это даже неприятно. Так что администрации, которая отвечает за это дело, вход без экскурсии по 40 гривен. Людей много, как раз были рыцарские бои, mm -hmm. то есть сходить в туалет, руки помыть негде, съесть шашлык, руки жирные или что-то там съесть, нет. опять негде. Это, конечно, большая проблема. Я думаю, наши власти туалеты построить для своих граждан могут. Уже надо как-то с этим бороться. Это действительно больно и обидно. Моя подруга из Германии была в шоке, в шоке. Понимаете? Mm -hmm. Это ужасно. Ну и потом же мы должны думать о здоровье. Как-никак. Это же инфекция. Это же страшное дело. Поэтому большое спасибо, вот, что ваши передачи есть. И вы это можете передать дальше тем, кто сидит там наверху. Мы С Луганска? Да. И как вам здесь нравится? Очень нравится. Как давно уже отдыхаете здесь? Ну, восьмой день сегодня пошел. В море уже купались? Э, сегодня, сегодня первый день купались. Как воды, вода? Холодная, если честно. Что здесь нравится именно у нас э, в итоге? Ну, вы знаете, и люди нравятся, все нам здесь нравится. Пляж нравится чистый, большой, классный. Ну, все нравится. Мы первый раз здесь, поэтому все нравится. А в других где до этого отдыхали? Ну, в, в Крыму, в Азов, везде были. А здесь в Одессе первый раз. А вот по сравнению с Крымом, что здесь более привлекает и какие-то здесь недостатки? Даже не знаю. Ну, мы... Вот вы затронули тему пляжей. Ну там, Польшой... да, бывает, что не особо... Ну мы, во-первых, не в сезон приехали с 10 или 6, в принципе, с завтрашнего дня у вас начинается заезд, насколько мы знаем. Поэтому там потом, говорят, может и не сильно такие чистые пляжи будут. А пока вот сейчас нормально отдыхается. Здесь уже есть друзья, знакомые? Нет, еще нет. Ну мы с детьми приехали, поэтому... Как особо... дети, как относятся? Какие у них отлично, отзывы? Отлично, отлично. А как лично? Ребенок ребенка зовут? Ну, это племянник моей подруги, а мой сын пока так, а на рынок. А как зовут? Вова. Вова, а познакомилась уже с какими-то друзьями здесь? Только ну, не здесь. Не здесь, а где, в Луганске? Нет, в компьютерном клубе. Как тебе здесь нравится? Хорошо. А с чем развлекаешься вот, днем, вечером? Ничем. Ну, в компьютерный клуб, в кинотеатр рассказывай. Ну, там? компьютерный клуб. В кинотеатр. Каждый день они ходят в кинотеатр на три часа, на 8 часов, на два сеанса. Ты каждый день. <homage> да? Какие-то там аттракционы здесь есть. Экскур... Да. На экскурсии куда-то ездишь. Ездили. Расскажи, а какие куда вчера аттракционы? ездили на экскурсию. Аттракционы, <смешно> на... ну, горки тут. Куда ездили вчера на экскурсию? Забыл. В крепость. Ну, ну, в скрепочку. Как крепость понравилась? Очень. Какие-то Очень. <laughs> да пожелания нашим телезрителям передадите. Что бы хотелось пожелать? Ну, прежде всего, хорошая погода. Откуда вы приехали? С Киева приехали. Давно уже здесь? Второй э, день. Второй день, да. Как впечатление? Очень, очень нравится. Очень Отель отели. бомба. Да, шикарный. На каких-то еще курортах отдыхали? Конечно. Чем лучше там, чем лучше но здесь? Мы были море за границей. Лучше, мы просто. за границей Я были. Мы приехали вчера сюда, искали по всему побережью, где нам поселиться. У вас и оптимальные цены, и сервис, но ну, все для людей сделано. Вообще. Нам мы, очень понравилось. Мы, если и приедем, то обязательно в этот отель, потому да. что и бассейн, и красиво все сделано, и в номерах убирают, и номера ну Чистые, красивые, красивые, ну вообще супер. Какие развлечения по вечерам? какие то концертные программы там? Мы еще не успели сходить. Вчера да, были в одном раньше... ресторане, вот тоже очень хорошая кухня, красивые блюда, и блюда и ну вообще очень вкусно было, нам понравилось. Конечно, море бы получше, а так? Ну, у вас плюс бассейн. Можем туда отдыхать. Как здесь планируете пробыть? Ну, мы на выходные просто приехали, нам учиться надо и работать. И планы на будущее? Устроить отель на <laughs> Такой же. <laughs> да. вы в следующем году планируете сюда приехать или будете на выходные, выбирать? На выходные да. сюда можно на, приехать. Да, да, на выходные очень хорошо. А даже. вы если на море ехать отдыхать? Мы да как раз в то... большой компании приехали. нас еще все сегодня все подкрепление 다. 4 человека приедет. То есть еще знакомые. Да, да, да пригласили, да. нам понравилось. рекомендовать? Обязательно. Этам. Я еще обязательно напишу на сайте. <laughs> да. И на сайте нашли, в интернете <смех> <вот> <смех> специально поискали адрес и приехали именно сюда. Так перший раз в вашому місті. дуже нам сподобалося на крепості. Ваші ми були, погуляли. Багато чули за неї, багато, скажімо, бачили в різних програмах. А сьогодні, нарешті, побачили своїми очами це все, і нам дуже сподобалось. Діти дуже задоволені. Нами заодно приїхали і на ринок. Кажу, і як ринок, ринок у вас чудовий. Просто ми живемо самі, відпочиваємо в затоці, а тут. Кажуть, зовсім інші ціни, і справді зовсім інші ціни. Наприклад, риба, яку там носять по пляжі, і це вона в 3-4 рази тут дешевше. Тобто, всіх хочу запросити тих, хто приїхав чужі відпочивати на берег Чорного моря в район білгород дністровського затоку, всіх запрошую на ринок. В... Белгород-Дністровський, тому що тут набагато танше, є більший вибір, і, мабуть, що все таки смачніше, бо воно свіже тут. все. а що ще сьогодні купили, крім риби? Купили виноград, купили фрукти, овочі, купили рибу. Ну і поки що все, і ще хочемо купити вина, тільки не знаємо, де, може, ви нам підкажете. Бо це вино, що носять також на, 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 на морі, на цьому всьому кажуть, що воно кожен неякісне, так, та, порошкове. А я думаю, що таке заводу вино, як воно не було, воно пройшло якийсь сертифікат якості, менш більш відповідає. Тому я думаю, що ми підемо і шукати вино в Білорозі. Так море. Море прекрасне, тільки трошки є водорослі, але проходячи ти біля берега ці водорослі, можна гарно відпочити, тому що і діти купаються кожного дня. І, і м'яча грають, і бігають, і скачуть, і всі задоволені, щасливі. Так що дуже добре, цього року море добре. На наступний рік приїдете? Обов'язково, як тільки буде змога фінансова і всяка різна, то обов'язково приїдемо першим ділом на ринок Білород-Дністровський, тому Я що, не що, не що не так за рибою, за всім іншим, а потім вже на відпочинок.